Мы простые люди, живем и терпим все. Страх, неудобства, электричества нет. Третий месяц я живу без электричества, бегаю к чужим людям, там перебываю, потом опять бегу. Это бесконечно. Я постоянно на позитиве. Дуже люблю Україну, дуже люблю співати ось ой у лузі червона калина похилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тої. А ми нашу славну країну розвеселимо. Як буде перемога наша, я буду співати, чарку вип'ю, як заспіваю, щоб всі чули, що як, які у нас на Україні люди співучі. Конечно, это мало, уже старики пока дойдем. Пока, пока это. Ну, так, многие уже уезжают, уже такие уже магазинчики остались. То, что надо, продуктов нету. Поэтому, ну, переживаемся. Тоже планетарку дают. Макароны сейчас кормят. конечно, меньше. сколько? Он с 11 до 3 магазин. Все, за это время нужно успеть все сделать. Ну, раньше выходишь, например, могут где-то, ну, как бы, ездят патрули, но будут неприятности. Зачем? Ну, то есть есть время, реально, 4 часа. Все, скупиться, все остальное. Если работать, то ну, тоже как бы, 4 часа. Либо выезжать куда-то работать. Э, Комотор Славянск. Здесь у нас уже ну, и самой работы нет, и людей очень мало стало. Ну и так опасненько уже. Я не торгую, я ну, как бы водитель, стоит бусик, вожу людей на работу. Ну, а вот эти кабы, это слышно, это видел, и были прилеты возле дома. Очень все серьезно, уже научен горьким опытом. Если есть время, действительно, то лучше куда-то, ну, потому что у меня возле дома лег просто, возле пятиэтажки. Минус балкон, минус окна, минус там стена. Ты красавица да, такая. Мой муж здесь похоронен. Пока дом не разбомбят, буду здесь. А уж потом посмотрю. Боюсь, не боюсь. Что теперь? Ничего же не делаешь. Терпишь и все. Как и не боюсь. Все равно. Дракируешь. И голова толком не работает. И ноги уже помощь дают. И свои продукты. Пенсию пока даду, дают, значит, нормально пока. Я Но как с козами вот такая хожу Но... кое-как. Так и в магазин с палочками. Здесь же недалеко магазин. <звы>